Здравствуйте, у меня Шкода Тур 2005 год. У меня вот появилась проблемка. Вот такой шум при вращении руля. Такой именно хруст. Также, чтобы вот понять остаточно, что это такое, подходите к тому колесу, потому что у вас по-любому будет стучать вот с какой-то стороны. Подходите к этому колесу и берете слева-справа его и начинаете шатать вот в разные стороны. Если имеется люфт, это рулевая тяга. Или просто посмотрите наконечник свой. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал. Будет еще видео по этой машине.